Так, ребята, сегодня у нас урок литературы. Мы уже 2 класс, да, на 1 сентября. Новая учеба, да, вас? Как каникулы прошли? Хорошо, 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 хорошо. Мне тоже хорошо. Ой, я споткнулся. Осторожно, енотик. Так, медвежонок, ты же у меня хотел что-то спросить, да? Да, я хотела у вас спросить. Что ты хотел спросить? Я хотел спросить, а когда у нас, как вот там, будет конец четверти? Ой, медвежонок, осторожно. Медвежонок, ты чего? У нас еще долго, нам еще долго учиться. В общем, вот. Поэтому садись. Угу. Вон там твоя парта. Ага. Такс. Давайте, ребята, прописываем. Я вам сегодня разрешаю в обычных и красных листочках писать. Каждому на парту раздаю по одному большому листку. Вот так. Вот. Каждый хотят желтый. Да. Мы хотим красный. Да. Красный. Держите вам красный. Все. Стопку листов я убираю. Сейчас, подождите, ребята. Я вернусь. Поэтому, в общем, поэтому не шумите. Так. Нужно отдать в другой класс. Листочки. Вот. Михаил Иванович? Что? Извините, что прерываю урок. Да, ничего. Я листки хотела занести. Да, как раз они нам понадобились. Держите. Ага. Такс. Ой. Упала. Ой, нога. Может вам помочь? Да, может помочь. И мне. Ой, ребятки, да не надо. Я сама пойду к медику, а вы начинайте прописывать букву А. Хорошо. За старшего в классе остается Розочка. Почему это я Розочка? Ой, извини, постоянно тебя путаю. Малышка остается за главную. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ха-ха-ха-ха-ха. Малышка, подскажи, как пишется буква А, я забыл. Ты что, медвежонок глупый? А почему это я глупый? Да потому что ты глупый. Давай я покажу. А большую или маленькую? Ну, раз букву А, значит и большую, и маленькую. А прописную или печатную? Ну, конечно же, прописную. Все, наконец-таки отстал от меня. Так. Эй, медвежонок. Да что тебе? Подскажи. Что подсказать? Печатную же большую и маленькую? Да. Ну все. Делай. Так, дети, я вернулась. У меня ушиб, и поэтому собирайте все вещи
и идите домой, я вас отпускаю. А завтра уже отработаем. Хорошо, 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 хорошо. Все, так, давайте, дети, быстренько я у вас соберу, потом дома проверю у вас классные работы, подписаны же. Так, все, давайте быстрее все выходите. Выходим, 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 выходим. Все, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Фух, закрыла кабинет. А вторая часть будет через несколько минут.